أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अपने आका की इत्तिबा में Хазрат обетованный Мессия мир ему, следуя примеру своего господина, посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословения Аллаха, неустанно стремился к утверждению единобожия. Я представлю вашему вниманию некоторые случаи из его жизни, демонстрирующие его личный пример, а также те наставления и методы воспитания, которые он использовал для духовного руководства своими последователями. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, повествует. Хазрат обетованный Мессия мир ему часто говорил о человеке, у которого умер сын. Когда друг пришел выразить ему соболезнования, тот вскрикнул и заплакал, сказав: «Бог поступил со мной крайне несправедливо», словно он считал, что у него было какое-то право перед Богом, которое Всевышний Аллах нарушил. Передавая слова Хазрата обетованного Мессии мир ему, он далее сказал: «Однако стоит задуматься, на какое же право может претендовать раб Божий перед своим Творцом. Меня всегда поражает, что люди, которые гордятся своими молитвами, постом, закятом, хаджем и своим благочестием, в миг испытания кричат, что Бог проявил к ним несправедливость». В то же время один индийский поэт, который был далек от религии и предавался винопитию, в минуту искреннего прозрения, несмотря на свою зависимость, ощутил в сердце божественное вдохновение и произнес: «Жизнь я отдал, но она и так принадлежала ему. Истина же в том, что долг свой я так и не исполнил». Поэтому человеку следует постоянно помнить: все блага и дети, которые нам дарованы, это лишь милость Аллаха. Это осознание требует от нас всегда пребывать в смирении перед Всевышним Аллахом, подтверждая Его единобожие каждым своим словом и поступком. В нас не должно возникать даже тени многобожия, и мы никогда не должны полагать, что имеем какое-либо право перед Всевышним Аллахом. Совершение малого поклонения не означает, что мы исполнили свой долг. Напротив, все, что мы совершаем, мы делаем лишь ради собственного блага. Тот поэт, о котором шла речь, говорит именно об этом. Всевышний Аллах даровал нам жизнь и привел в этот мир, однако тот долг благодарности, который мы обязаны Ему отдать, мы исполнить не в силах. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, описывая пример Хазрата обетованного Мессии мир ему, рассказывает о его реакции на кончину одного из своих сыновей. Он повествует: Мубарак Ахмад был младшим сыном Хазрата обетованного Мессии мир ему, которого он очень сильно любил и за которым преданно ухаживал во время его болезни. Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, даже опасался, что если Мубарак Ахмад скончается, это станет невыносимым ударом для Хазрата обетованного Мессии мир ему. В
последние минуты жизни мальчика Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, проверяя его пульс, попросил Хазрата обетованного Мессии, мир ему, принести мускус. Видя, что пульс угасает, Хазрат первый халиф был настолько потрясен мыслью о том, какое горе это принесет Хазрату обетованному Мессии, мир ему, что буквально лишился сил и упал на землю. Однако, когда Хазрат обетованный Мессия, мир ему, узнал, что Мубарак Ахмад скончался, он с величайшим терпением немедленно начал писать письма друзьям, извещая их о кончине сына и наставляя не поддаваться тревоге. Он говорил, что такова была воля Всевышнего Аллаха, перед которой мы должны проявить стойкость. Затем он вышел к людям и с улыбкой на устах произнес речь о том, что пророчество Всевышнего Аллаха относительно Мубарака Ахмада исполнилось. По этому случаю он также написал двустишие. «Тот, кто призывает к себе, самый любимый, ради него, о сердце, не жалей своей жизни». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также рассказывая о жизнеописании Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в одном месте отмечает: «Я неоднократно слышал от Хазрата обетованного Мессии, мир ему, упоминание о турецком султане Абдуль-Хамид хане, который был низложен. Он, мир ему, часто говорил: один поступок султана Абдуль-Хамид хана мне очень по душе. Несмотря на то, что многие его действия были ошибочными, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорил: эта его черта мне очень нравится. В чем же она заключалась? Когда встал вопрос о войне с Грецией, министры выдвинули множество оправданий. На самом деле, волей султана Абдуль-Хамида было начать войну, но министры этого не желали, поэтому они приводили разные отговорки. В конце концов, они сказали, что для войны готовы и то, и это, но, упомянув некий важный аспект, заявили, что в таком-то деле распоряжения не отданы. Они говорили: да, мы готовы, все подготовлено, но есть вот этот недостаток, и из-за него вести войну крайне сложно. Например, представьте себе, они сказали, и, вероятно, именно так и было: все европейские державы сейчас едины в поддержке Греции, и у нас нет против этого силы. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, часто рассказывал, что когда министры изложили свои советы, указали на трудности и заявили, что в таком-то вопросе нет нужных распоряжений, султан Абдул-Хамид ответил: нужно же оставить хоть какое-то место и для Бога. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, получал огромное удовольствие от этой фразы султана Абдуль-Хамида и часто говорил: мне очень нравится этот его поступок, то, как он положился на Бога. Описывая ревность Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в вопросах единобожия, Хазрат Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб пишет: Мунши Зафар Ахмад Сахиб Капуртхальви сообщил мне в письме, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, страдал от недуга в голове. Его мучили головокружения. Прослышали об одном лекаре, который якобы обладал особым даром и был великим мастером в лечении подобных расстройств. Его пригласили, отправив ему деньги на дорогу, и он прибыл издалека. Осмотрев его светлость, лекарь заявил: «Я вылечу вас за 2 дня, в этом нет ничего особенного, через 2 дня вы вылечитесь». Услышав это, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, удалился во внутренний покой и написал записку Хазрату Муальвин Нуруддину: «Я ни в коем случае не желаю лечиться у этого человека. Что он возомнил о себе? Неужели он претендует на божественную власть? Дайте ему деньги на дорогу, добавьте еще 25 рупий и отпустите его». И поступили именно так, как было им велено. Хазрат Муфти Мухаммад Садик Сахиб, рассказывая о жизнеописании Хазрата обетованного Мессии, мир ему, пишет: Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорил, что Бог любит тех, кто обладает ревностью ради Его величия и чести.
Такие люди идут по тонкому пути, и не каждый встречный может следовать вместе с ними. Пока в человеке нет этой ревности ради Бога, он не может обрести истинного духовного наслаждения. Пока в сердце человека не возникает личного пыла ради Всевышнего Аллаха, и пока он не очистится от примесей своего «я» и мысли о мирских выгодах и пользе, ни одно его поклонение и милостыня не будут приняты. Это крайне важно до тех пор, пока человек не освободится от корыстных побуждений и эгоистичных желаний, его служение Богу и подаяние не достигнут цели. Тот, кто обладает ревностью ради Бога, превосходит себе подобных. Такие люди обретают благословение от Всевышнего Аллаха. Следовательно, для принятия мольбы также необходимо иметь совершенную убежденность и веру в единобожие, а самой первой целью мольбы должно быть обретение любви Всевышнего Аллаха. Те люди, которые пишут: «Мы столько молились, мы делали то и это, совершали добровольные молитвы, нафель, давали милостыню, но наша молитва не была принята», пусть они поразмыслят над этим, ведь именно такой рецепт указал Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, также рассказывая о жизнеописании Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в одном месте написал: «Бог вознаградил Хазрата Обетованного Мессии мир ему за эту любовь такой признательностью, которая является истинным проявлением Его безграничной милости и подобает Его бесподобному величию. Обращаясь к Нему, Всевышний Аллах изрекает: это означает: поскольку в это время ты являешься знаменосцем моего единобожия и восстанавливаешь в мире утраченное достояние единобожия, то, о Мессия Мухаммада, ты так же дорог мне, как мое единобожие и моя единственность. И поскольку христиане, возведя ложь и навет, сделали своего Мессию родным сыном Бога, моя ревность потребовала, чтобы я проявил к тебе такую любовь, какая полагается детям, дабы явить миру. Даже ученики Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, могут достичь положения детей Божьих. И так как ты день и ночь погружен в служение религии моего возлюбленного Мухаммада, избранника, мир ему и благословение Аллаха, и растворен в любви к Нему, я жалую Тебе вознаграждение моей неприходящей любви и вечного сопровождения, будучи в духовному Сыну моего возлюбленного». Таков смысл того откровения, ниспосланного Хазрату Обетованному Мессии мир ему, которое я только что прочитал. Далее, при описании его жизни, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пишет: «Великая цель и предназначение миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему заключались в служении исламу и утверждении единобожия. В ту эпоху истинному единобожию более всего противостояло христианство, и сегодня в некоторых регионах оно под прикрытием единобожия проповедует опасное многобожие, ширк, объявляя Хазрата Иисуса Назарянина, да простит нас Аллах, Сыном Божьим, и ставя Его рядом с единым Богом. Поэтому Хазрат Обетованный Мессия мир ему питал великую ревность в борьбе против христианских заблуждений. К тому же, согласно хадисам, главной задачей его статуса является сокрушение креста. Именно по этой причине он делал столь сильный акцент на смерти Хазрата Иисуса мир ему, ведь доказательство лишь этого одного факта кладет конец христианству. Иными словами, вследствие признания смерти Мессии не остается места ни догмату о его божественности, ни следу от учения о Троице, а концепция искупления грехов более не может устоять на своих шатких опорах. Несомненно, убеждение в естественной смерти Иисуса Назарянина является первой ступенью в доказательстве правдивости самого Хазрата Обетованного Мессии, однако истинная значимость этого вопроса, из-за которой он уделял ему столь пристальное внимание, заключалась в другом. Это имело отношение к опровержению современного христианства. Он часто говорил: «Дайте Мессии умереть, ибо в этом заключается жизнь ислама». О, если бы наши братья-мусульмане поняли эту тонкость и хотя бы в противостоянии христианству выступили с нами в унисон,
Признают притязания обетованного Мессии или нет, это другой вопрос. Но на этом хотя бы они могли бы согласиться, ведь в этом заложено превосходство ислама. Ложные убеждения и их всемирное распространение в эту эпоху лежали таким тяжким грузом на сердце Хазрата обетованного Мессии мир ему, что в одном месте, преисполненный боли и скорби, он с великим величием провозглашает: «Я каждое мгновение пребываю в заботе о том, чтобы спор между нами и христианами был каким-то образом разрешен. Мое сердце обливается кровью из-за этой смуты поклонения мертвецу, и душа моя находится в невыразимом стеснении. Может ли быть повод для душевной боли сильнее, чем тот, когда немощного человека превратили в Бога, а горсть праха сочли владыкой миров? Я бы давно погиб от этой скорби, если бы мой владыка, мой могущественный и всесильный Бог не утешил меня тем, что в конечном итоге единобожие одержит победу». Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: «Всевышний Бог знает это, и Он лучший свидетель всему. То, что было даровано мне на Его пути прежде всего и в наибольшей мере, это кальбун салим, здравое и чистое сердце. То есть такое сердце, истинная привязанность которого не принадлежала ничему, кроме всемогущего и славного Бога. Когда-то я был молод, а теперь состарился, но ни один период в своей жизни я не находил в себе истинной привязанности к кому-либо, кроме всемогущего и славного Бога. Именно из-за этой страсти любви я никогда не мог примириться ни с одной религией, чьи догматы противоречили величию и единственности Всевышнего Бога или подразумевали какое-либо Его уничижение. По этой самой причине мне не по душе христианская религия, ибо на каждом шагу в ней сквозит оскорбление всемогущего Бога. Немощного человека, который не мог помочь даже самому себе, в ней провозгласили Богом». Хазрат муфти Фазлур Рахман Сахиб Мухаджир повествует: «В моем доме одна за другой родились две девочки, по милости Божьей, на момент рассказа они были живы. После них родился мальчик, который был глухонемым. Этот первый сын часто болел, а затем родился второй сын. Он был смышленым и здоровым. Его привычки и внешность были настолько очаровательны, что, несмотря на малый возраст, он помогал во всех домашних делах и понимал все буквально с полуслова. Он был очень умным и способным ребенком, из-за чего я привязался к нему всей душой. Первый сын, который болел, скончался в возрасте 4 лет. Когда второму сыну, тому самому смышленому мальчику, исполнилось 4,5 года, он заболел тифом. Я перепробовал все способы лечения, но никакого признака облегчения не наступало. В тот день, когда его болезни шел 15-й день, у него начался менингит, воспаление оболочек головного мозга. Я написал его светлости письмо с просьбой о молитве. «Это мой очень любимый сын, помолитесь, чтобы он выжил». Его светлость мир ему ответил: «Иншаллах, если будет на то воля Божья, я помолюсь, но если это бесповоротное предопределение, тахдири мубрам, то оно не может быть отменено». Прочитав это, я внутренне убедился, что ребенок не выживет. На 4-й день после этого его состояние стало критическим. В тот день его светлость должен был отправиться в Гурдарспур на судебное заседание. Поскольку я сопровождал Хазрата обетованного Мессию на каждом таком слушании, я тоже явился, чтобы отправиться в путь с ним. Когда Хазрат обетованный Мессия мир ему вышел из дома, то обратился ко мне, спросив: «Как дела у твоего ребенка?» Я ответил: «О мой господин, пойдемте посмотрим, мой дом совсем рядом. Взгляните сами, он в очень тяжелом состоянии». Зайдя в дом и увидев мальчика, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Он очень болен, не поезжай сегодня в Гурдарспур, не отправляйся сегодня с нами». Он мир ему отправился в поездку, а на следующий день около 4 часов ребенок скончался. Еще через день в 10 часов утра его светлость вернулся из Гурдарспура. Услышав об этом, я поспешил поприветствовать его пожатием рук. На руках у меня была маленькая дочь, которая была младше того мальчика. Увидев меня, его светлость сказал: «Мне очень жаль, что твой ребенок скончался, однако у меня было чувство, что твоя любовь к нему достигла степени многобожия, ширка, поэтому его дальнейшая жизнь казалась невозможной. В любом случае, я усердно молился за твоего ребенка. Всевышний Аллах дарует тебе лучшую замену, и тот ребенок будет и слышащим, и говорящим, и совершенно здоровым».
Впоследствии, как он рассказывает, у него родился сын Фазл Карим, затем Абдул Хафиз. После этого было 2 неудачные беременности, и в обоих случаях это были мальчики. Затем родились Абдулла, затем Абдуль Карим, а после них Ахмад. Таким образом, по милости Божией, после того случая у него родилось 5 сыновей. По милости Аллаха, все они остались живы и прожили долгую жизнь. Таким образом, Хазрат обетованный Мессия мир ему постоянно преподавал своим сподвижникам уроки единобожия и в то же время молился об их утешении, а Всевышний Аллах, приняв эти молитвы, наделил его 5 сыновьями. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: Всевышний Бог желает, чтобы все те души, которые живут в самых разных поселениях Земли, будь то Европа или Азия, и обладают добрым естеством, природой, были привлечены им к единобожию, и чтобы все его слуги были собраны в единой вере. Это и есть цель Всевышнего Бога, ради которой я был послан в этот мир. Так что следуйте этой цели, но приложив усилия для того, чтобы делать это с мягкостью, проявляя высокую нравственность и с мольбами. Затем он, мир ему, сказал: «Вся моя радость заключается лишь в этом, и истинная цель моего прихода в том, чтобы единобожие Всевышнего Бога и величие благородного посланника Аллаха, мир ему, благословение Аллаха, утвердились в этом мире». Хазрат Пир Ифтихар Ахмад Сахиб, описывая его жизнеописание, рассказывает: у Хазрата обетованного Мессии мир ему был слуга по имени Пирандита. Мы все знали его именно так, Пирандита. Однако его светлость, когда звал его, всегда произносил «Пиридита», не «Пирандита», а именно «Пиридита», что означает «дарованный моим Богом». Это и есть то единобожие, о котором Всевышний Аллах говорит Его светлости. «О сыны персов, держитесь единобожия, держитесь единобожия». Это откровение ради своего сохранения и внутреннего духовного роста должны всегда помнить и потомки Его светлости, и каждый Его последователь, и каждый, кто принес Ему обет верности. Принеся обет верности, все вы присоединились к Его имени и стали подобны Его детям и Его потомству. Если вы будете крепко держаться за единобожие, то обретете почет и в религии, и в мире. В противном случае ни кровное родство, ни обет верности не принесет пользы. Хафиз Мухаммад Ибрагим Сахиб, да будет доволен им Аллах, повествует: когда я, Хаким Абдуль-Азиз и Хаким Ата Мухаммад Сахиб впервые прибыли к Хазрату обетованному Мессии мир ему, его светлость в те дни находился в Гурдарспуре. Когда он выходил из комнаты, мы трое стояли у дверей. Я и Хаким Абдуль-Азиз Сахиб поприветствовали его словами «Ассаляму алейкум» и пожали ему руку, однако Хаким Ата Мухаммад Сахиб пал к ногам Хазрата обетованного Мессии. Его светлость взял его за руку, поднял и сказал: «Всевышний Аллах в эту эпоху не спаслал меня именно для того, чтобы искоренить подобное многобожие, ширк. Целование ног – это ширк». После этого он пожал ему руку. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб повествует: Кази Мухаммад Юсуф Сахиб Пешавари сообщил мне в письме, что когда он впервые приехал в Кадьян, один человек представил своего сына его светлости. В тот момент, когда мальчик подошел, чтобы пожать руку его светлости, он в знак почтения попытался коснуться его ног. Хазрат обетованный Мессия мир ему своими благословенными руками воспрепятствовал этому. Я увидел, как его лицо покраснело, и он с великим пылом сказал: «Пророки приходят в этот мир, чтобы искоренить многобожие, ширк, и наша задача также искоренять его, а не утверждать». Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: «Я являюсь решительным противником того, чтобы кто-либо делал мои снимки,
Здесь также дается разъяснение относительно снимок. Многие люди неправильно хранят как свои фотографии, так и портреты Хазрата Обетованного Мессии мир ему, а также своих близких родственников, поэтому я упоминаю об этом. Он, мир ему, говорит: «Я решительно против того, чтобы кто-то делал мои фотографии и хранил их у себя подобно идолопоклонникам или распространял их. Я никогда не давал повеления поступать подобным образом, и нет большего врага идолопоклонства и почитания образов, чем я. Однако я заметил, что в наши дни люди в Европе, желая ознакомиться с чьим-либо трудом, прежде всего стремятся увидеть его фотографию. Это связано с тем, что в европейских странах наука, физиогномика, распознавание характера по лицу получила большое развитие, и многие из них, лишь взглянув на портрет, могут определить, является ли претендент правдивым или лжецом. Эти люди находятся на расстоянии 1000 миль, они не могут приехать ко мне и лично увидеть мое лицо. Поэтому в тех странах, кто владеет наукой физиогномикой, через изображение размышляют о моем внутреннем состоянии. Есть немало людей из Европы и Америки, которые писали мне письма, утверждая в них: «Мы внимательно изучили ваши изображения, и благодаря науке физиогномики вынуждены были признать, что человек с таким лицом не может быть лжецом». Одна женщина из Америки, увидев мой портрет, написала мне, Хазрату Обетованному Мессии мир ему: «Это изображение Иисуса мир ему». Таким образом, только ради этой цели и в этих пределах я, исходя из целесообразности, хранил молчание относительно практики снятия фотографии, но если это ведет к распространению многобожия, то это категорически запрещено. Поистине, дела оцениваются по намерениям. И мое убеждение не в том, что запрет на изображение является абсолютным. То есть я не утверждаю, что делать снимки – это харам. Из Священного Корана известно, что джинны изготавливали изображения для Хазрата Сулеймана, и у детей Исраила долгое время хранились изображения пророков. Среди них было и изображение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а самому пророку ангел Джибриль, мир ему, показал изображение Хазрат Айши на шелковистой ткани. Кроме того, в воде и на камнях естественным образом запечатлеваются образы животных. Там, где происходит землетрясение, на скалах остаются отпечатки того, что было погребено. И тот прибор, с помощью которого сейчас делают снимки, то есть фотоаппарат, не был изобретен во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это крайне необходимый инструмент, с помощью которого можно диагностировать болезни. Таким образом, дело не только в фотографиях. Он, мир ему, также отметили, что с помощью этого можно распознавать болезни, и сегодня эта система продвинулась еще дальше. В то время уже существовал рентген. Он сказал: «Появился еще один прибор для создания снимков, с помощью которого можно сфотографировать все кости человека через рентгеновские лучи. Для диагностики таких заболеваний, как боли в суставах, подагры и прочие, делают снимки этим прибором и узнают истинную суть болезни». Сегодня же появились сканирование, МРТ и многие другие методы. Он, мир ему, дал разъяснение относительно тех приборов, что существовали в то время, отметив, что это крайне полезные инструменты. Поэтому утверждение о том, что к ним вообще нельзя даже приближаться, неверно. Цель должна быть благой. Поистине, дела оцениваются по намерениям. Следовательно, все в порядке, если это делается правильно и не ведет к многобожию, ширку. Он, мир ему, сказал: «Точно так же через фотографию открылось множество научных преимуществ. Благодаря обычным снимкам некоторые англичане напечатали в своих книгах изображения всех живых существ в мире, вплоть до различных видов саранчи, всевозможных птиц и животных. И сегодня работают различные телеканалы, такие как National Geographic и другие, которые с большой подробностью показывают жизнь животных, используя фото и видеосъемку. В любом случае, Хазрат Обетованный Мессия мир ему отмечает, это поспособствовало научному прогрессу. Разве можно предположить, что Бог, призывающий к обретению знаний, объявит запретным харамом использование такого прибора, с помощью которого диагностируются тяжелейшие болезни и который становится для проницательных людей средством обретения верного пути? Все это невежество, которое распространилось среди людей. Утверждать, что фотография – это харам или она запрещена, в корне неверно.
Да, намерение должно быть благим. Почему же муллы нашей страны не выбросят из своих карманов и домов рупии и монеты достоинством в 2, 4 и 8 ан с изображением правителя? Все эти муллы столь радикальны, то почему они не избавляются от монет и купюр, на которых отчеканены и напечатаны портреты монархов? Почему они носят их в своих карманах? Разве на этих деньгах нет изображений? К сожалению, эти люди, высказывая столь нелепые суждения, дают противникам повод для насмешек над исламом. Ислам запретил лишь все суетные дела и те действия, которые способствуют многобожию, но не те, что развивают человеческие знания, служат средством диагностики болезней или приближают проницательных людей к истинному пути. Однако при всем этом я категорически не желаю, чтобы люди из моей общины без крайней на то необходимости делали распространение моих фотографий своим ремеслом и профессией. Если цель благая, то это допустимо, но не делайте эти изображения источником заработка. Ибо именно так, шаг за шагом, рождаются предосудительные новшества, которые в итоге приводят к многобожию. Поэтому я и здесь наставляю свою общину, чтобы они, насколько это возможно, воздерживались от подобных дел. Я видел карточки некоторых друзей, на обороте которых по краям было мое изображение. Я являюсь решительным противником такого рода распространения и не хочу, чтобы кто-либо из нашей общины совершал подобные поступки. Действовать ради истинной и полезной цели – это одно, а поступать подобно индуистам, которые повсюду развешивают изображения своих почитаемых предков на дверях и стенах, совсем другое. Всегда подтверждалось, что подобные суетные дела влекут за собой многобожие, становясь путем, ведущим к ширку, и порождают великие пороки, как это и случилось у индуистов и христиан. Я надеюсь, что тот, кто взирает на мои наставления с почтением и уважением и является моим истинным последователем, после этого повеления будет воздерживаться от подобных поступков. В противном случае он ведет себя вопреки моим указаниям и проявляет дерзость на пути шариата. Следовательно, нам нужно со всей серьезностью следить за тем, какова наша цель, что когда мы вешаем фотографии, эта цель ни в коем случае не должна вести к многобожию, ширку. Приветствовать фотографии или склоняться перед ними – все это языческие помыслы. У индуистов принято вывешивать портреты умерших и надевать на них гирлянды. К сожалению, среди нас иногда встречаются подобные обычаи, когда делают групповое семейное фото, то ставят рядом большой портрет в рамке покойного предка, считая, что наш ушедший старейшина тоже с нами. Он, мир ему, ясно сказал: «Все это ширк». Это неправильные поступки и предосудительные новшества, которых следует избегать. Мне поступают сообщения, что некоторые люди делают подобные снимки даже на свадьбах. Если вы фотографируете ради благой цели или просто на память, чтобы хранить снимки в своих альбомах, это дозволено. Но превращать это в ритуал, выставлять их на показ, а затем каждое утро приветствовать их, это в корне неверно, как и наставлял Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Хазрат Суфи Гулям Мухаммад Сахиб повествует: некоторые люди из Америки и Европы выразили желание увидеть изображение претендента на статус обетованного Мессии, мир ему, и именно поэтому была сделана фотография его светлости. В то время здесь жил один араб по имени Абдуль-Мухей. Он напечатал множество открыток, на которых было опубликовано изображение его светлости. Когда его светлость узнал, что его портрет напечатан на почтовых открытках, он очень разгневался и сказал: «Мы допустили создание своего фото ради религиозной необходимости, и нам совершенно не угодно, чтобы наше изображение становилось средством заработка, что ведет к многобожию». В итоге те открытки были уничтожены. Хазрат Мауляна Гулям Расуль Сахиб Раджаки повествует: «Когда я принес обет верности Хазрату обетованному Мессии, мир ему, я написал его святейшеству о том, какие молитвенные практики я обычно совершаю. Я также сообщил: с тех пор, как я принес обет верности, я размышляю о том, что последователи обычных пиров по их наставлению практикуют сосредоточение на образе своего наставника, тассаввур.
Я подумал, если мюриды заурядных пиров визуализируют их образы, то почему бы мне не сосредоточиться на образе моего предводителя и наставника, который является обетованным Мессией и имамом Махди? Ведь концентрация на вашем образе была бы куда более благословенной, полезной и уместной, чем практика всех этих пиров. Я написал, что раз люди постоянно носят в сердцах образы своих наставников, то и я хотел бы постоянно хранить ваш образ в своем сердце. Раджаки Сахиб продолжает. В ответ на это письмо я получил послание от имени Хазрата Обетованного Мессии мир ему, написанное рукой Хазрата Маульви Абдуль-Карима Сахиба. В нем было сказано: «Сосредоточение на образе сотворенного существа не ведет ни к чему, кроме многобожия, ширка. Эта практика визуализации, о которой ты спрашиваешь, не породит ничего, кроме ширка. Для поминания Всевышнего Аллаха достаточно Его имени, а из призывов благословений на посланника Аллаха, мир ему благословения Аллаха, следует читать те, что запечатлены Его сунной». Получив это письмо, я в тот же миг оставил практику визуализации образа и разом прекратил все свои прежние молитвенные упражнения. Хазрат Мастер Саид Назир Ахмад Сахиб рассказывает: покойный Саид Фазл Шах Сахиб Мухаджир Кадьяна поведал мне, что однажды некий друг спросил Хазрата Обетованного Мессию мир ему об алхимии. Его светлость мир ему сказал: алхимики в поисках пропитания скитаются повсюду, однако они не прибегают к тем верным средствам, которые Всевышний Аллах дозволенным образом установил для обретения удела. Алхимики не достигают ступени упования на Бога, и именно поэтому они оставляют истинные и дозволенные пути, прокладывая свою собственную дорогу. Они не знают, что Всевышний Аллах говорит: «И в небе удел ваш, и то, что обещано вам». Мы же считаем таких злосчастных людей величайшими многобожниками, мушриками. В своем священном и благородном слове Бог открывает верующему рецепт истинной алхимии. Если следовать ему, то Всевышний Аллах дарует удел с небес, как Он и обещал, но обретают его лишь те, кто искренне обращаются к Нему. Он говорит, что верующему дан такой алхимический рецепт, исполнив который человек становится истинным алхимиком, и Бог сам начинает удовлетворять каждую его нужду. Так Всевышний Аллах изрекает: «А кто боится Аллаха, тому устроит Он выход из положения, и Он наделяет его богобоязненного оттуда, откуда он и не предполагает». Посмотрите, когда богобоязненному даруются блага всех миров, в ком он может еще нуждаться? Для тех, кто избирает путь богобоязненности, Всевышний Аллах создает такие условия и наделяет их уделом из таких источников, о которых они даже не помышляли. Было сказано: если богобоязненным даются все сокровища мира, разве может он быть зависим от кого-то еще? Я же утверждаю, если бы алхимики тратили на своего Создателя то время, которое они впустую расходуют на алхимию, они достигли бы исполнения всех своих заветных желаний при условии, что они твердо и искренне встанут на путь богобоязненности. О том, как слова Хазрата Обетованного Мессии мир ему о единобожии и его личный пример влияли на людей с благой природой, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб приводит рассказ одного искреннего старца. Мир Абдурахман Сахиб из Барамуллы, Кашмир, сообщил в письме: «Мой отец сначала был ханафитом, затем стал приверженцем Ахли Хадис. В то время он часто говорил своему другу, покойному Маульви Мухаммаду Хасану Сахибу из Аснура: сейчас мы заявляем, что являемся великими приверженцами единобожия, но вполне возможно, что появится иная община, которая и нас сочтет многобожниками.
Отец рассказывал, что именно так и случилось. Ведь мы считали Хазрата Иисуса, мир ему, тем, кто оживляет мертвых и является творцом птиц. Но когда до моих ушей дошли строки Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, для большинства птиц именно Он, Иисус, Бог. Приветствую же тебя в твоем знании Бога. Мольви Сахиб, разве это и есть единобожие? Скажи честно, какому дьяволу ты здесь подражаешь? В тот миг я прозрел. Я оставил обоих своих братьев в Шринагаре у своего дяди и сам отправился пешком в Кадьян, где удостоился чести принесения обета верности. Именно этот довод стал для меня лучшей проповедью. Хазрат Мауляна Гулям Расул Раджаки повествует: вероятно, это было в 1901 году. Однажды я находился в благословенном присутствии Его Святейшества, мир ему, когда он произнес речь о единобожии Всевышнего Бога. В ней он сказал, что некоторые люди, получая от кого-либо благодеяние, сразу говорят: «Джазак Аллах, да воздаст тебе Аллах благом», не сказав прежде «Альхамдулиллях, хвала Аллаху». Между тем, если взглянуть на это глубоко с точки зрения истинного познания, марифат, то в этом слове кроется своего рода оттенок многобожия. Ведь и сама личность благодетеля, и то средство, благодаря которому он смог оказать милость, все это на самом деле создано Всевышним Аллахом. Поэтому тому, кто принимает благодеяние, следует прежде произнесения «Джазак Аллах» воздать хвалу и благодарность Всевышнему Богу, сказав «Альхамдулиллях». С точки зрения истинного познания, марифат и истины, необходимо, чтобы первым делом была выражена благодарность Творцу всех причин, а уже после этого можно сказать «Джазак Аллах» и тому человеку-благодетелю. Хазрат Бай Абдурахман Сахиб Кадьяни в статье, посвященной деталям последней поездки Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в Лахор, пишет: «Настал день, и распорядители начали подготовку к приему. Постепенно стали прибывать экипажи с почетными гостями и знатными лицами. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, должен был выступить перед ними с речью, однако его самочувствие оставалось по-прежнему тяжелым. Он был настолько изнурен и слаб, что не было абсолютно никакой надежды на то, что в таком состоянии он сможет произнести речь. Исходя из этого, его светлость направил повеление Хазрату Муальвину Рудину, да будет доволен им Аллах, чтобы тот сам подготовил некое духовное угощение для прибывших гостей. В назначенный час Хазрат Муальви Сахиб начал свою речь, однако спустя совсем немного времени эта сияющая луна и лучезарное солнце, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, лично взошел над нами. То есть через короткое время Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, пришел сам. Хазрат Мауляна Нуруддин прекратил свою речь, и его святейшество, встав перед собравшимися, обратился к ним. Несмотря на болезнь и крайнюю слабость, из-за которых ему ранее было трудно даже стоять, он произнес мощную, исполненную глубокого смысла и духовного познания речь, длившуюся около 3 часов. Не только сторонники, но и посторонние люди пришли в неописуемый восторг. Они слушали его, затаив дыхание, словно завороженные. Люди испытывали такое наслаждение от этой духовной трапезы, что оно заменяло им физическую пищу. В речи его святейшества была такая стремительность, что записать за ним было крайне трудно. А в самом изложении такая сила и величие, что в переполненном собрании не было слышно даже дыхания присутствующих. Его святейшество говорил с таким воодушевлением, что в пылу своей речи сам непроизвольно продвигался вперед к слушателям. Я видел своими глазами и отчетливо подметил, что он несколько раз отходил от стола на несколько шагов вперед. Он не стоял за столом. Напротив, стол находился у него за спиной. То есть он не опирался на него, а стоял перед ним, и поэтому во время выступления в порыве вдохновения делал шаги вперед. Это выступление его святейшества состоялось во дворе дома доктора Саида Мухаммада Хусейна Шаха примерно за 10 дней до его кончины. Эту речь вспоминают под названиями «Тахмилия Таглиб» — завершение послания, и «Итмамия Худжрат» — окончательное доведение довода. До этой речи на верхнем этаже дома Хаваджи Камалуддина Сахиба уже состоялась беседа с англичанином, экспертом в области астрономии. Это была масштабная миссионерская поездка. Помимо упомянутых, его святейшество произнес множество других речей, как длинных, так и кратких. Далее он пишет: в то время, когда велась работа над книгой «Прагаем и Сульх. Послание о примирении», группа индусских женщин прибыла в качестве делегации, чтобы удостоиться лицезрения Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В тот момент его святейшество находился в доме доктора Саида Мухаммада Хусейна Шаха.
Будучи крайне занят, он хотел поскорее их отпустить, но они начали настойчиво просить его дать им хоть какое-то наставление. Несмотря на крайнюю занятость, его святейшество принял их просьбу. Он призвал их к единобожию, запретил идолопоклонство и подчеркнул важность обращения с молитвой к Богу. Этот случай произошел буквально в последние 1-2 дня его жизни. На самом деле, те женщины хотели остаться подольше и услышать из благословенных уст Его Святейшества как можно больше, но из-за его крайней занятости они были вынуждены уйти раньше, чем им хотелось бы. Подобным образом и другая речь Его Святейшества, благодаря отдельным фразам, а также тому, что она была одной из последних, стала особенно известной и часто цитируемой среди Его служителей. В ней Его Святейшество сказал: «Дайте Иисусу, Мессии, умереть, ибо в этом заключается жизнь ислама. Дайте прийти Мессии Мухаммада, ибо в этом величие ислама». Такова была его пламенная ревность в деле утверждения единобожия. Несмотря на болезнь и крайнюю занятость, он ни перед чем не останавливался, стремясь донести послание ислама и единобожия. И сегодня именно донесение этого послания единобожия и стремление сделать его частью своей жизни является главной задачей последователей Мессии Мухаммада. Пусть Всевышний Аллах дарует нам силы и возможность исполнить эту обязанность. Каждому известно, что происходит сегодня в мире, и особенно в мусульманских странах. Ситуация крайне нуждается в усердных молитвах. Хотя на словах объявлено о прекращении огня, оно не кажется долговечным, напротив, в нем уже сейчас начали появляться трещины. Израильское правительство стремится любыми способами, совершив нападение на Ливан, спровоцировать иранцев на ответные действия. Теперь даже некоторые европейские лидеры осудили этот поступок. По крайней мере, хоть кто-то подал голос и проявил хоть каплю морали. Однако дальше этого они не пойдут. В этом заключается предел их нравственности. Большего они ничего не желают предпринимать, и у них нет на это ни смелости, ни силы. В любом случае мы должны молиться. Пусть Всевышний Аллах проявит милость к мусульманскому миру. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر